Кого-то вызвали хоть нет? С той стороны лей! Блядь, ни одного глушителя нет. А мне тоже лей, с той стороны! Во, давай ближе! Скорую-то хоть вызвали нет? Да там живой еще! Нет! Что-то буксировать и выдергивать! А да, подвейте, он не плохо! Плохо, плохо! Блять, ни один душитель не работает, блядь, ебаный в рот, блядь. Вот я говорю! Газельку, дай, газельку! Блядь, мы его не ставим все равно, блядь. Че? Открывай, с той стороны лей! С той стороны! Просто дерни! Давай! Давай быстрее забудем, горит! Давай, просто есть. Давай сюда, машину! Машину подгоняй, давай, друг! Лево. Блять, кабина загорелась, все, блядь. А ни один отключитель не работает, сколько дергали, блядь. Секунду выдерни. Все. Стой, вызвал хоть нет? Блядь, здесь же пожарки в колхозе есть, блядь, ебаный в рот, блядь.